Сегодня у нас Ford Galaxy, 97 год. Скинули поддон. В поддоне у нас всякие кусочки. Маслоприемник засран. Масло слилось вот с таким говном. В поддоне различные куски прибывают. Вот такой ежик на магните. То есть, возможно, начало разбивать натяжитель. Потому что есть куски не железные. Закидала сетку маслоприемника, пропало давление и потянуло за собой вкладыши. А сетка засрана вся. Что ж, будем снимать мотор, думать, что делать. Такое. Вот такие технологии Ford Galaxy использует. Он же Volkswagen Charan. Он же Volkswagen Charan. Вот таких мохнатых годов. А тут наклеечка Ford, под ней. Опа. Продолжаем снятие мотора. Трубки EGR срезали с мотора, срезали отсюда. EGR теперь не будет. Продолжаем снятие мотора Ford Galaxy. Подушки все оторваны, рваные. Здесь дыры. Проводку частично придется восстанавливать. В общем, все интересно. Трубку EGR будем срезать. Так, продолжаем снять двигатель с Ford Galaxy. Такая канитель. Решили снимать вместе с коробкой. Дело непростое. Так, сняли агрегат. Автомат течет весь. Это бог с ним. Вкладыши у нас в поддоне двигателя. Мотор неудобный, сложный. Генератор снимается неудобно. Система EGR вообще тут развалилась. Будем ее заваривать. Это, конечно, жесть. Ford Galaxy, а так это Volkswagen Charan, блин, хламошаран какой-то. Короче, вот такая машиненка. Предстоит много дел. Двигатель у нас такой интересный. Предстоит полная разборка. И будем смотреть, что там сломало натяжитель, вкладыши. И может вот это ведро еще оживет. Так, продолжаем разбор мотора. У нас уже впуск снят. Сыренько тут маслица чуть-чуть просырала. Сыренько, в целом работа EGR видна. Все засрано. Вот все вам EGR. в говне. Вон коллектор, смотри, внутрь. Все, блять, в этом. В саже ебучей. Ну что же, будем чинить. Вот такой у нас двигатель Ford. Продолжаем разбор. Система экологии, конечно, была на уровне. Вот это на EGR все было. Одну оторвали. EGR будем удалять, все заваривать. И проводка, конечно, требует ремонта. Многие фишки повреждены, оторваны, обломаны. Ну, в то же время, Все смотри, будет надо восстанавливать. заводской. Прокладка в хорошем виде, даже можно обратно поставить. Клапана даже чистенькие. Какая прокладка? Открыли мотор фордовский. И вот чудо инженерной мысли. Огромные балансиры, не привязанные к маслонасосу, просто завязаны на цепь и через пару шестеренок. Так, разобрали мотор фордовский. На удивление он живой. 2,3 литра, да? И на удивление, то есть, с 97 года, походу, он не разбирался, цепь стояла с башмаком, башмак проела, цепь болталась, куски его были в поддоне, где-то натерла цепью блок, все размолотило. Смотри. Вот. Прям. То есть, видишь? да, вот это все цепью стирало блок, башка живая, все живое. Ну, смотри, говно. И несмотря на это, во вкладышах, да, от хлама, от блока. Причем вкладыши живые, да, то есть вот что нас короче, радует. если бы не размолотило, он бы еще ездил. То есть всего-то вот, ну видно, да, все фордовское, то есть звездочки даже живые, цепи надо смотреть. Интересная конструкция балансиров, не связанных с маслонасосом. Забавно, вообще забавно.
Ну, будем собирать, смотреть, мыть. Масло, приемник засрано капитально. Все на коробке автомат держится. Будем оживлять. До сих пор куча говна в поддоне. Коленвальчик даже. На машине ехали на лампе, а он все, он жив. Так ехать, да, блин, не 10 километров. 300, да, проехали. Слушай, 400, наверное. 300 без От масла. Переславля до Москвы, и от Москвы И все равно живое. Это вот не киевские моторы. Ну, там было типа Все еще поездит. слабое, да. Так, разобрали мотор фордовский. На удивление он живой. 2,3 литра, да? И на удивление, то есть с 97 года, походу, он не разбирался. Цепь стояла с башмаком, башмак проела. Цепь болталась. Куски его были в поддоне. Где-то натерла цепью блок. Все размолотило. Смотри. Вот. Прям. То есть видишь? Да, вот это все хотел. цепью стирало блок. Башка живая. Все живое. Ну, смотри, говно. Во И несмотря на это, во вкладышек, да, от хлама, от блока. Причем вкладыши живые даже. То есть вот что нас короче, радует. если бы не размолотило, он бы еще ездил. То есть всего-то вот. Ну видно, да, все фордовское, то есть звездочки даже живые. Цепи надо смотреть. Интересная конструкция балансиров, не связанных с маслонасосом. Забавно, вообще забавно. Ну, будем собирать, смотреть, мыть. Масло, приемник засрано капитально. Все на коробке автомат держится. Будем оживлять. До сих пор куча говна в поддоне. Коленвальчик даже. На машине ехали на лампе, а он все, он жив. Так ехать, да, блин, не 10 километров. 300, да, проехали. Слушай, 400, наверное. 300 без От масла. Переславля до Москвы, и от Москвы И все равно живое. Это вот не киевские моторы. Ну, там было типа Все еще поездит. слабое, да. Так, коленвал у нас очень живой. Радует. Ну, поршня чуть надрала. С учетом 97 года и пробега, не знаю сколько, 500-600, остается догадываться. Реально неплохой мотор, достаточно надежно отходил. Семейный минивэн 97 года. Дометре, хотя бы. Что забавно, даже металлопакет уже. Так, а слушай, везде металлопакет. И вот здесь снизу металлопакет. Болты. Везде. Везде Передний, металлопакет. Для блока, Да, ну башмак, конечно. Крах. Это вот полировала. цепь по блоку жахала. И вся эта стружка вот в Вот поддончике. здесь, вот смотри. Вот она их башку ела. И башку. Ух ты! Нормально. И мотор-то ведь даже доехал. Не 1 сотню. Гремел, но доехал. Гремел, но доехал. Ну, на удивление, даже хон он видно, да? Там вон у меня кувал 2 кило надо. Ну, как-то не совсем хон, но что-то есть. Да нет, даже хон реально. Ну, есть какой-то, да. Вполне себе. Что поднадрало оно. Все это еще без проблем поездит. Клапана. Они дубовые. Все четко, все живо. Разложили. Скоро все поедет на моечку. Все живое. Голенький. А голенький. Впускные клапана-то вообще прям секси-секси. Вот мотор 97 года. Kia, надо поучиться. Бошка. Дубовенькие колпачочки, наверное, еще родные, да? Так все равно. Все родное, вот оно, качество. Так, приехал мотор с мойки. Вес четкий, красивый. Плоскостя готовы. Башка. Поддончик. Распредики. Коленочка шлифанули. Все, по красоте. Следы. Удар поддона был такой силы, что остов на поддоне от маслонасоса аж отпечатался и блокировал это доступ сильно к было. маслу. Еще часть краски туда попала. Надо развальцовывать маслонасос, вычищать грязь. Все. Ну, короче, работенка еще тут есть.
Маслозаборник. Маслозаборник, да. Продолжаем сборочку. Так, болты затянуты. Крутится все изумительно. Продолжаем сборочку. Так, блок собран. Вкладыш новенький, все чистенькое, затянуто. Красота. Что-то резкость пропала. Так, нашли задний сальник коленвала. Не оригинальный, оригинальный стоит космических денег, ждать очень долго, подобрали вот сальник, слава богу. Монтируем крышку. Проверили маслонасос, состояние его прям отличное. Установка маслонасоса, дело ответственное, прокладочка, все проверено. Интересная конструкция здесь, конечно. Все чистенько. Чирик. Так, наш коллектор. Сейчас будем удалять эти вот трубки ЕГР. Все заваривать. Одна при демонтаже уже выломалась, но ЕГР с мотора будет убран. Самая большая проблема еще при ремонте Форда оказалась проводка. Она тут в ужасном состоянии. Что-то вообще оборвано, обломано. Будем восстанавливать. Так, поддон у нас сильно замят. Надо его выпрямить. Прикрутили его к нижней части. Тут даже маслоприемник закрывает. Будем править. Коллектор готов. Коллектор лишился ЕГР. Все хорошо провалено. Сейчас внутри шлифанем. И убрали трещину на первом. Так, низ мотора собран. Балансиры выставлены по меркам. Везде клеймо Ford. Сейчас будем ставить поддон. Нижний поддон уже прикручен. Накинули большой поддон. Все готово. Вот такая вот интересная конструкция. Собираем. Сборка ГБЦ продолжается. Изучаем клапана, протираем, убираем все вот это вот опасно страшное. Процесс идет. Советский инструмент, весьма интересный. По притирке клапанов. Так, второй этап притирки клапанов уже мягкая, финишная. До этого была грубая. Такой процесс ювелирный. Так, голова собрана. Маслосъемные колпачки стоят. Все готово. Чик. Все красиво. Так, голова притянута. Новые свечки. Прокладочка Рейнс. Новые гидрики будем ставить. Дело идет. Так, гидрики новые. Установочка. Все четко. Так, при установке распред валов клиент настоял на том, чтобы установили золотые гайки. Так, произвели натяжку цепи. У нас уже компрессия пошла по 15. Как оно крутится-то хорошо. Мотор на стадии завершения сборки. Так, залили масло в поддон. Сейчас будем пробовать заводить, можно сказать. Сейчас подождем, пока из всех щелей пойдет масло. Масло в поддоне пару литров. Пока ничего не происходит, да? О, нагрузка пошла. Опа. Так, пошло. Где потекло по цепи. Заполняем весь мотор маслом. Перед первым запуском очень важная процедура. Ага, вон в голову полилось. Фильтр уже, видимо, прошел, да, у нас? Ну-ка. Ай-яй-яй-яй-яй. Немножечко уходит. должно в поддон стечь. Так, сейчас еще можно будет коленвал покрутить, да? Разогнать все масло по движку. Крути. О, прикольно, видишь? Так, продолжаем имитацию. Ай, потекло. Некую имитацию работы маслонасоса. Клапанную крышку уже накинули. И весь двигатель
Тихонечку крутим, чтобы все заполнить маслом. Все каналы, шейки, вкладыши уже на рабочем масле. Так вот. Так, закатили автомобиль на подъемник. Сейчас будем менять подушку двигателя. Двигатель весь собран. Готов к установке. Автомат помыт, почищен чуть-чуть. Заварили дырку крышки. Сейчас поменяем фильтр. Посадим в поддон на герметик. Продолжим установку. Сначала поставим двигатель, потом автомат. Коробка установлена на двигатель. Коробка тяжелая, конечно, движок тоже. В принципе, все готово уже к установке на автомобиль. Все остальное собрано, затянуто. Мотор с коробкой дома. Заменена подушка. Это прикручено. Все практически установлено. Наш коллектор без EGR. Мотор дома. Сборка автомобиля идет полным ходом. Мотор уже установили. Компрессор кондиционера клиент решил снять. Поставим короткий ремень. Привода уже дома. Задняя подушка установлена. Болт был заменен. Его оборвало. Сейчас будет заменен фильтр автомата на новый. Поддон приклеен на герметик. На этом поддоне была дырка. Все течи устранены. Потом, может, еще помоем. Еще предстоит замена пыльника привода. Сборка идет. Сборка идет. Вот надо еще с проводкой коробки разобраться. К сожалению, подзабыли про нее, но продолжим. В целом все уже неплохо. Выхлоп, да, подварить. Рулевые наконечники под замену. Так, поездили уже на подъемнике. Коробка работает хорошо. Двигатель шепчет. Прогрелся. Сейчас проверим все жидкости. То все, ну работает прямо хорошо. Автомобиль прогревается. Уже неплохо прогрелся. Печка дует горячим воздухом. Мотор отлично отзывается на педаль газа, работает. Но вот есть мелкие недочетики. Надо вставить тут кнопочку. Клиент попросил почистить блок печки. Кнопки все залипли. Тут кое-что еще подделать. Сейчас подключим сканер к автомобилю. Посмотрим, как все работает на всякий случай. Продолжаем проверку перед сдачей машины клиенту. Пробег, понятно, что не настоящий.